Телец. Телец это пиздец, и больше про этот знак мне сказать нечего. Еще упрямее Овна, но не обладает его зачаровывающим небрежным распиздяйством. Плюшкин способен веками любовно хранить в доме всякое ненужное говно. Очень удивляться, когда все эти поломанные транзисторные приемники, шарикоподшипники, ветошь, макулатуру и прочую лабуду пытаются определить на помойку. Постоянен в своих привязанностях, в том числе и к человеческому говну, из-за чего бывает несчастен в любви. Увы, подозрителен до усеру, ревнивый как сука, ни разу не новатор, поэтому на первый взгляд может показаться унылым мудаком. Тайный извращенец, еблю любит до потери пульса, недоверчив к новым людям, но для старых друзей порвет на груди последнюю бязевую рубаху, а на жопе волосы. На кой хуй друзьям рваная рубашка, задуматься в принципе не способен, альтруист, хотя постоянно получает за это по морде.